Если у тебя появился посторонний свист при работе двигателя, а мотор у тебя турбированный, то что ты делаешь при этом? Совершенно верно. Ты снимаешь впускной патрубок и смотришь на состояние компрессорного колеса. И что же ты там видишь? А колесо-то на самом деле в идеальном состоянии, да? Как это, например. Никаких следов абразивного износа. Крылья у колеса в идеальном состоянии. Но оно же свистит. В чем же может быть дело? Давай разбираться. Берем вал и проверяем на биение вал. Обратите внимание, зажали, крутим и видим, биение у нас составляет 3 сотки. О чем это нам говорит? Казалось бы, мелочь какая, да, 3 сотки, фигня. Но при рабочих оборотах этого вала, под 80 тысяч оборотов, здесь появляются очень сильные вибрации, вал изгибается волной. Когда он стоит в сборе на картридже, и там появляются вот эти вот биения, естественно, начинает вибрировать вместе с этим валом и колеса. И от этого появляется посторонний свист. Вот как-то так.